Доброе утро! Солнышко светит, смотрите, там снежок блестит. Мороз опять жахнул, снегу насыпало. Трубочка едет. Я близок запустить. Утро прошло не по плану, я планировал начать вот разбирать. Часть тут стопил уже, сейчас буду таскать. Кирпичи туда унесу всякие, надо вот туда дорожку прокопать. Пойду на улицу. ВКонтакте есть такая тема, вот, допустим, комментарии, которые пишутся в Ютубе, они везде, они всегда прилетят, я всегда их вижу. YouTube молодцы, они скрывают всякие комментарии дурацкого плана от неадекватных граждан. Ты их потом видишь, как бы, я иногда захожу их посмотреть. В ВКонтакте я не вижу сообщений. Этот баг до сих пор не исправили. Во-первых, они сейчас, слава богу, хоть исправили видимость сообщений, да, под комментарии, вернее. Тут больше 3 комментариев, и ты больше дальше не видишь вообще. И как их посмотреть, вот только на компьютере ты это видишь когда-нибудь. А сообщения, которые оставляются другим роликам, просто в неизвестности. Я потом нажимаю, захожу в редакторе, нажимаю комментарии и смотрю эти комментарии. Актуальность комментария, когда уже прошло 2-3 месяца, совсем так себе. И оставляйте комментарий, делайте на него, либо мне в личку кидайте ссылку на комментарий. Не знаю, какой-то маневр. Лучше, конечно, комментарий под видео, чтобы другие читали. Можно, конечно, в личку писать, как некоторые пишут и в личку. Есть просто вещи, которые интересные, и вопросы интересные. Вот сегодня комментарий нашел там от видео по поводу теплообменников, камин. Это же было. Те, кто меня давно смотрит, об этом знают на той стадии, когда все зарождалось. Реализация. Надо вообще такие видосы. Я потом позаписываю, наверное, вещи, расскажу о тех вещах, которые я бы теперь изменил. Вот иногда я так говорю, например, про воздух камина. Я уже об этом 1000 раз сказал, что подача воздуха, как она должна быть. Это не какая-то там... Во-первых, она должна быть в обязательном порядке, если у вас такая топка размером, если у вас такая... конструкция большая, огромная, большая труба, это пропорционально должно пипец быть. Вот ему воздух надо, вот в такие пропорции, чтобы понимали. Чтобы понимали, сколько он поглощает воздуха. Чтобы потом не сталкиваться с теми проблемами, которыми столкнулся я. Эта проблема описывается, я изначально, почему этот воздух заводил оттуда, но я не знал, что это в каких масштабах должно быть. Если бы этого не было, то вообще была бы беда. При топлении такого жерла вы охлаждаете помещение ого-го. Сейчас это все сбалансировано. И более-менее. Вчера, допустим, ветер дул сильный, я что-то подхожу, а мне вытяжку дует. Это очень редко, но вчера вот прямо отсюда. Я пришлось там приглушить и сбалансировать этот момент. А было бы у меня тяга с улицы вообще, и не тянешь холод. Это не деревянный дом, с которых щелей все, дыра на дыре, ты печку топишь, там нет такого поглощения, и открытая конструкция полностью. Вот сейчас я знаю, как это реализовать. А тогда это вообще было. Во-первых, представление, я только представлял, мне надо 3 русских печки сюда вбахать. Вот у меня что было. Потом у меня головная боль была. Ё-моё, это будет весить 3 тонны. Как же будет плита себя вести? Нет, это весит 10 тонн по факту. Я еще хотел больше эту конструкцию. Она должна была не 1,85 м быть, а 2 метра шириной. Ладно. Просто, она передвинулась, она пониже должна была ростом быть. Теперь я понимаю, что такое прогреть. КПД, конечно, да, но в пустоту тепло уходит, пока ты топишь. А можно было, как я и планировал, циркуляцию. В этой комнате это реализовано, понятно, задняя стена, она вся дает тепло в ту комнату. В той комнате вопросов нет. Угол тоже прогревается достаточно хорошо. Через такую толщу. И здесь нагревает, и тепло сюда отдается. А можно было бы... я планировал, хотел выбрать, но не стал. Я не думал, что вообще это будет, насколько это будет. Все это неизвестность. Когда протаптываешь эти тропы. Поэтому много таких штук. Конечно, циркулировала вода, обогрелись бы батареи, и было бы все крутяк. Одно дело, а еще физика. И расширение никто не отменял. Вот на примере этого листа, который гнет там как не знаю что. Печнику вообще отдельный респект. Внутренняя вся часть от верха до низа, она отдельно от корпуса. Иначе это все разорвет. И человек, каменщик тот, он
только по такому принципу делал. Вот на что акцент. И я не знал, насколько пламя тогда можно разворачивать. Оказывается, пламя можно вообще. Я-то думал, что это вот так всегда стелит. А пламя вообще управлять им. Я сейчас бы пламя завел бы и прочистные сюда бы впак. И завел бы сюда бы циркуляцию. И нагревалась бы эта часть бы. Но теперь уже что говорить. Имеем, что имеем. Блин, самая такая проблемная, это, конечно, воздух. Это самая такая острая проблема. Сколько бы сразу снялось бы вопросов. Нужно было все на стадии фундамента, надо было трубы сразу туда заделывать или оставлять какие-то, ну, что-то делать. Внедрение это туда. Это заводить нужно снизу, чтобы это не касалось конструктива и не ломало его, не рвало железо. И потом надо учитывать то, что рано или поздно, когда это проржавеет, прогниет, там прогорит. И как обслуживать? Вопросов миллиард. Вводить ли это в систему, где идет газообмен, выхлоп, да? Или это отдельный карман, в котором нагревание идет? Это ни в коем случае не должно соприкасаться с кирпичами. И вот эти затраты, которые ты на той стадии сделаешь, а когда они окупятся? Что проще тогда? Зачем? Зима у нас не такая. Да, я не говорил, за месяц вышел 6500 по электричеству. Это... Я считаю, что я добился того, чего желал, хотел, вернее. Было изначально, даже я не выхожу за эту планку, не более 5 киловатт на отопление у меня должно быть. Не более, это вообще 5 киловатт это в каких-то супер экстремальных температурах долгозатяжных. У меня на постоянке работает 500, 1000, в ванне 500, 1800. 1800 на постоянной основе. Но нагрелась, выключилась плиты. Плиты нагреваются, выключаются. Там 500 ватт постоянно работают. С комнатами они вообще без отопления стоят. Ванна постоянно греется, потому что она помимо этого тепла, она еще отдает, она дырявая сейчас. Тоже будет замкнута, она не будет настолько тепла отдавать. Киловаттник. Сейчас, да, морозы стояли долгие, киловаттник я включал в зале. Когда идет отопление, да, вспомогательный 1800, это подогрев воздуха идет. Вот киловаттник, его включаешь, и здесь вот было 19 градусов. 17, вот я сейчас выключил его минут 20 назад. Здесь 22 градуса. Здесь прям душно сразу уже, я не знаю, минут через 5. Здесь уже все. Духота, она не нужна. То есть они вообще там в бреющем полете будут работать. Вообще ушел на отопление, тепло рассказывать. Ну, вот так спонтанно зато. Все, побежал я. Побежал. Таскать вот это все. Хотел выкидывать, но у меня и неоднократно говорили, да. Вот эти доски шелгаешь, все туда-сюда, не нужны постоянно. Мне еще делать вот наверху надо. И опять понимаю, что это все барахло мне надо. Вот сейчас я все в коробочку сложу здесь это. Я сейчас вся комнату освобождаю, да, что я здесь делаю. Вот эти надо убрать, все обзольные. 150-ку. Тоже нафиг оно. А вон еще 150-ка. По плану делать комнату первую, вот эту полностью. Буду делать ее сразу всю в ноль. Покраска, все розетки, поклейка, плинтусовка. БББ, чтобы сюда переехать сверху. Потом уже делать дальнюю комнату и делать вверх. Touch the sky, feeling bolder. Going out, going out, going all the
Сейчас пробел. Вот трубочка приехала. Такая серьезная. Классно, у них в комплекте идет и пластиковая шайба, и силиконовая шайба. Так, как нам реализовать это? For so long, we've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kind of feel a little younger. Так, ну чего, попробуем запустить воду. Ой, не туда опускаю воду. А куда у нас? А, да, логично, должна напереться и все, да. Слушайте, ну да, силиконовые прокладки, они требуют какой-то затяжки, и такие уже хорошие у меня там были коричневые. И все, что ли? А, получается, надо, наверное, давление спустить, да, внутри? Или пойти проверить, вообще кран открыть? Ну, все, главное мне вот за это, чтобы не выступало, я чего хотел добиться. Вот. Можно, конечно, было сюда чуть-чуть. Ну, с другой стороны, какая черт разница. Это пипец. Надо убавлять вот здесь вот максимальное давление, потому что слишком большое давление получается теперь. Сюда сколько закачивает его, как долго. Уменьшить там давление в баке в этом, да, и здесь уменьшить давление. Сейчас плавно остановится, смотрите. Вот он плавно там заглох, фига водой тут залило мне. И тут напор, и там. Это, конечно, да. Я доволен просто как слон. Все! Наконец-таки свершилась эта водяная эпопея. Конечно, эта херня нужна. Тут даже вообще слов нету. Ну, ресурс у меня, бог, фиг на нее ресурс. Этот чехол копейки стоит, по факту, там 1500 рублей. Ну, на 2 года его хватит. Поменял, выкинул нафиг. Ресурс насоса, во-первых, сразу же, конечно, здесь пипец. Это мозги вещь. Этими ты добьешься чего надо. Это нахрен ненужная фигня. Этот выкрутил полностью, все, дал волю. Спасательные штуки, трюки. Вот этот кран выключения. Штучка уже для него, мне брательник, я уже сказал, что докуплять. Так все просто. К автомату идет такой узенький автоматик, не автоматик, и с палочкой. Поняли? Он вставляется механически. Этот вырубает, вот этот. И тот автоматом вырубает, ну, переключает, и он перекрывает воду. Я воздух с него спускал. Сделал так, чтобы он наполнился. Понижал давление. Вот понизил на 1,4. В принципе, хватает за глаза. Унитаз смывает. Самое кайфовое, что идет смывка. У тебя кран включен водяной, и смывка унитаза, и никакой разницы. И вот это 3,2, 4,6, то есть на диапазон поднимал. Можно чуть поменьше сделать, но в принципе будет еще меньше давления в системе. 3,2 давление, 3,2, 3. Тут побольше почему-то показывает на этом манометре. Тут у нас 3,2. Ну, трем поверим, да, этому не поверим. Ну, давайте еще одно смытие попробуем. Оно ничем не хуже. Насос еще не работает. Офигеть! 2 смывания! Какие там 40? 1,4, вот мы приблизился столько к этой цифре. То есть сейчас он, по идее, должен запуститься. Сейчас бы насос уже отработал 2 раза до этого. Насос еще до сих пор не сработал. Давление еще держится. Можно... Да не знаю, нет смысла. Надо
убавить, может давление даже поменьше. Ну, третья уж смычка. Да включайся ты. Включился. И третья смычка происходит опять же на максималке. Блин, беру свои слова назад насчет этой фиговины. Вот выставил тот момент. Как бы можно поменьше на самом деле сделать. Поднимается потихоньку все. Чтобы может чуть воздух остановить и может давление чуть уменьшить. Ну, не знаю, надо, не надо. В принципе, выше 4 и 6 оно у меня по максимуму не поднимается. Это здесь причем. Здесь оно даже не успеет подняться выше 3 там с копейками. Все, на 3,5 он вышел обратно. Самолет. Я доволен. Я добился того, чего хотел. Было долго, нудно. Я прошел этот путь, зато я, блядь, знаю. Ребята, обращайтесь, расскажу прям, что надо сделать. Либо смотрите видосы, все было. Все мои мучения были, лишних телодвижений надо делать. Но... Ну это, вообще, это просто прелесть. Только 32 трубы. Никакого ни хренотень не мудите, даже не слушайте никого. Только 20-я труба, только под финиш где-то. И то нафиг он, 25-й можно вести. Рад, что я сбалансировал унитаз. Я бы, конечно, бы так бы не было, если был бы обычный унитаз с бачковой, да? Это бы и вообще никак бы не повлияло. Можно было бы и включение бесконечно делать. Ну, понятно, я рано или поздно закончится. Теперь посмотрим, как промывка, как будет часто включить. Так, ясно дело, он будет не часто, он нафигарит ему и все, и будет стоять, курить бамбук. Там все равно медленно идет, там колечко маленькое. 3 и 4 давления в системе. Все, оно не критическое, не бешеное какое-то. 5,5, пипец, блин, просто было. И напруга на все, конечно же, уменьшилась сразу же. Холодную открыл, понеслась. Вода льется, как лилась. Офигеть! Плавный пуск. Все, насос у нас пошел накачивать. Он быстро 4 набрал. Давление двоечку стабильно держит. Сейчас открыт кран. Давление поднимается. Постепенно растет. То есть выше не буду даже ставить. 1,4 его честь. Щелк. Все, это победа. Это моя маленькая победа. Все, я доколдовал. Так, свет надо включить, мне так не нравится для освещения. Выставил длинные загасания, длинные эти, и от мощности мотора 30%. Вот, смотрите, как он счахнет. Включение может даже чуть побыстрее можно сделать, а с другой стороны, хрена. Загасание максимально плавно долго. Щелк. Это наиплавнейшая остановка мотора и старт. 3,5. 3,5. Все. Этот манометр нахрен. И тут наконец-то стрелка не стоит у меня вот здесь, в этой зоне. На 2 атмосферы понизил. Я в восторге, я вообще доволен. Да! Уф, уф, уф. Надо переложить вот этот пуфик
Здесь вот эта жесткая часть, а вот этот мягкий, он, блин, прям промнется в нем. О, такому-то уже была в таком забытие. С нее начиналось все. И возвращаемся. И опять по новой отсюда начинаем и ходим туда. Здесь жарко, трэш. Открыл вентиляцию, здесь 24 градуса. Я офигею, здесь мы будем жариться.